Моя месть свершилась. Братья мои, мы рождены в борьбе. Мы одержали великую победу и положили начало царствию богов Олимпа. Олимп зиждется на подземном мире. У корней его течет река душ. Олимп появился из бездны хаоса. Он рос, а вместе с ним росла и наша мощь. Мы создали мир процветания, мир благоденствия, мир, живущий в довольстве в тени моей горы. Горы, которая стала олицетворением абсолютной силы и могущества. И вот настал день, когда нам был брошен вызов. Смертный Кратос желает уничтожить все, что было создано. Братья, забудем о тех обидах, что так долго разделяли нас. Мы объединимся против дерзкого смертного, и я сотру его с лица земли. Олимп не будет вечно! Сын вернулся! Я не свергну тебя с Олимпа! Титаны снова падут! Ah!
вызов мне, смертный? Олимпийскому богу? Истинный воин не прячется, Посейдон! Выйди из моря и сразись со мной! Я научу тебя почтительному отношению к богам, Кратос! От тебя не останется даже памяти! Зевсу стоило оставить тебя там, где тебе место. Неважно, сколько богов падет, среди нас всегда найдется тот, кто сразится с тобой. И они все падут. Гибель Олимпа — это гибель всех нас. Так готовься встретить смерть, Посейдон. Ах!
Зевса! Вылезай на мою руку! Что будешь делать, отец? Теперь тебе не спрятаться за спиной Афины. Афина мертва. Из-за гнева, что сжигает тебя, Кратос. Что еще ты сокрушишь? Длани смерти не страшны мне. Вещи и сестры мне не помеха. А ты не доживешь до заката солнца. И месть моя свершится. Дерзкий мальчишка! Моему терпению пришел конец! Это наш бой, не твой! Эя! Я жил как воин. Я умер как бог. Я принес величайшую жертву. Боги не дали мне свободы. Я сокрушу Олимп. Я отомщу богам. Свел со мной счеты, Зевс. Врата Маида не удержать меня! Смерть не преграда тому, у кого есть цель, Кратос. Афина? Я скучала, спартанец. Я пожертвовала собой ради Зевса и обрела новую сущность. Ты по-прежнему богиня Олимпа. Иногда не стоит верить своим глазам. Так же, как и богам Олимпа. Возможно. Но не забывай. Я погибла от твоего меча. Я хотел
убить Зевса. Говори, что тебе нужно. Ты развязал жестокую войну за Олимп. Из-за нее страдают смертные. Пусть страдают. Я все равно расправлюсь с Зевсом. Зевса не победить так же легко, как Ареса. Чтобы убить главного из богов, ты должен найти источник его силы. Это пламя Олимпа. Ты пожертвовала собой, чтобы спасти Зевса, а теперь хочешь его смерти. Объясни, в чем причина. Я была слепа, а теперь вижу правду. Может быть, это вернет мне твое доверие? Это клинки и знания. Они укажут тебе дорогу к пламени Олимпа. Помни, пока миром правит Зевс, для человечества нет надежды. Уничтожь пламя Кратос, и тогда Олимп будет разрушен до основания. Fuck!